Сама, сазана, карпа, жереха, щуку, судака. Да, вот смотрите, нам холодильнички. То есть вот кофеечек, у нас майонезик у Юрьевича запас, тут квас, вот вафельки, мороженого, я не знаю, штук 15, наверное. Тут бананы передали. Ну, короче, чтобы все у колька, чтобы сахар не падал, люди переживают. Это очень приятно. Сейчас показывает температуру 1, ну было 0. То есть, в принципе, я поставил минус 4, он опускается до минус 2-3. Потом, когда открываешь, что-то достаешь, температура поднимается, потому что на улице 25-28 градусов. Но, в принципе, всю поездку фигарит. У нас всегда есть холодные напитки и даже мороженое. Вот. А мамин сибиряк сейчас поедет перед нами. Колька, там-тарарарам, Колька, там-тарарарам.